Людина, которая поворачивает помогать, а тут між це не змога начальник. Начальник оперативного. Прошу начальника оперативної малості. Я думаю, що давайте, мабуть. ми просто сьогодні прийшли до вас, якби від керівників найбільших підприємств в області. Ми сьогодні будвобюджетворчі підприємства, які сьогодні платимо податки своєчасно. Ми сплачуємо всі, як кажуть, там, нормативні і бюджетні, і всі інші кошти, які, допустимо, положені. Ми сьогодні вкладаємо гроші в нашу українську армію. І сьогодні ми хочемо жити по нормам. Я засвідчую ваші слова, вашого керівника сьогодні служби. Пана Белоуса, да, на сайте, я разумею? Вы знаете его, да? Я просто процитирую его слова. Игорь Белоус. Не так-то просто руководить армией в 56 тысяч человек, где, условно говоря, каждый второй или третий коррупционер. Армия, действительно. Это его слова, это журнал Forbes за... Сентябрь 2014 года. Это точно. Да, это я вам дарю подарок, потому что здесь слова вашего кривнака там о нем идет. Даже он определяет. если он определяет, да, если он что определяет, половина чтобы налоговой налоговой службы... Что это не наше сегодня, что сердца, сердце. Это сегодня просто такая ситуация. Значит. Мы видим старые лица, мы видим старые методы, методы, с которыми нас, с которыми с нами разбирались в 2010 году. Мы не хотим повторения 10 -го года в этом году. Поэтому все люди. Наше предприятие помнит 2010 год. Это э, обыски, это маски-шоу, это выемки, это аресты. Э, мы не хотим этого повторения в, в этом году. Мы знаем, что против нас возбуждено уголовное дело по абсолютно надуманной причине. Сегодня мы собрались в керевники наибольших предприятий в Житомире, которые сегодня, еще раз повторю, платят свои частные податки, платят все социальные внески. И мы обожаем только одного. Якщо президент України Петро Порошенко сказав всім нам, що ми будемо жити по-новому, то ми прийшли теж закликати цих людей жити по-новому, і іншого у нас шляху немає. Тому всі разом будемо жити по-новому.